Надо сказать, что ситуация сейчас стабилизировалась, слава богу. Практически пожар ликвидирован. Надзвичайная ситуация локализована, и она уже близка к завершению. В течение часа где-то семь таких выстрелов пока еще происходит. Но, как назаверило Министерство обороны, сегодня в течение дня, в первой половине дня, уже практически будет потушен этот пожар. И мы ну, будем говорить, надзвичайно ситуация, дай Бог, уйдет. Сегодня проводятся восстановительные работы, сегодня завозится гуманитарная помощь, организовано питание, раздача продуктов, питания по двум основным микрорайонам. Это поселок нефтяников, микрорайон города балаклеи и улица Арсенальная. И кроме того, мы сегодня самое главное внимание уделяем, и занимаемся, будем говорить, так сказать, расчетом тех последствий, которые есть сегодня по индивидуальным домам и наэтажным домам. Общее число у нас 240 домов по городу, из них пострадала или серьезно, или частично. Мы даем цифру по обследованиям 117 домов. В индивидуальном секторе нашем это проживает где-то там 13 тысяч населения в индивидуальном секторе. У нас около 100 домов, но ну вот сейчас 87. Но это вы должны понимать следующее: есть порядка 20-25, которые полностью разрушены 100%, а есть, которые повреждены. Будем говорить так сказать частично. Мы вчера собрали в городском совете около тысячи заявок, связанных с обращением граждан по различным вопросам. Связанные с тем, что выпал окон, оконный блок, так сказать, разбито стекло, шейфер, повреждения. Это все систематизировали. Улицы Арсенальной, где наиболее пострадали, будут 100% восстановлены, новые будут поставлены металлопластиковые окна. И около 400 обращений было в городской совет из тысячи. Это тоже касалось металлопластиковых окон или просто окон. Они тоже будут 100% восстановлены. Все остальное будет завозиться в материал. Уже поступает первая Помощь. Сейчас вот через полчаса или 20 минут состоится сессия района Совета, где будет выделено 2 миллиона денег на решение первоочередных так сказать, задач. И будем стараться оказывать помощь. А по инфраструктуре, свет, газ, вода. Как... На сегодняшний mm -hmm. день город Балакли отключен от газа. Вода есть, свет стопроцентно есть. Немножко остается 130 э, квартир пока mm -hmm. без света. Но эта работа продолжается. В течение дня она будет закончена. У нас 29 тисяч мешканців. Mm -hmm. По нашим підрахункам близько 16 тисяч мешканців було якоєно. Більшість виконано самостійно. Ви залучили весь транспорт, який будемо говорити, також подали його. Підприємства відгукнулися. Наш наша билинка з видобування, всі інші промислові підприємства дуже добре відгукнулися і здійснювали вивезення людей. І близько трьох тисяч чоловік знаходилось в евакуапунктах, прилеглих селах. Ми будемо говорити, і добре спрацювали наші евакупунти, куди люди збиралися, і звідки відпра. На превеликий жаль, одна жінка у нас загинула на вулиці Арсенальної, привалила, одна поранена. Ну на сьогоднішній день пока, пока така ситуація, яка